Всем привет, с вами фермер онлайн 102. Сегодня мы будем на сахарной свекле. Затем, как проходит процесс работы. Работает у нас два клейна SF10.2. Этот у нас был, этот привезли мы с Ульяновска, из-под Ульяновска. Максим, Роман, а также все остальные, кто нам продал. Большой вам привет. На подводе у нас Массей Фергюсон 6713 и Белорус 892. Ну что, поехали. Наш Механ, отец-герой. Недавно 5-й ребенок родился у него. 3 сыновей, теперь и 2 дочек. Учитесь, 76-го года. Делают загон. Первый пошел. Смотрим потери, есть или нет. Вот одна выпала, так положим. Второй его сейчас подберет. Вот такая свекла. Пока зеленовато идет, так как ночью подморозило. Ночью у нас было -6, -7, земля чуть-чуть промерзшая. И вот тоже сейчас солнце светит, увлажнело. И чуть-чуть получается, это нам мешает. Но эту зеленку СПСом уберем. Много уберет. Сорно где-то в районе 6. Так как это загон, выезжаем на перекос сами, чтобы лишний раз не топтать. Второй у нас уже выгружается, так, когда а мы выедем сейчас.
на следующий. Автопилот работает. Лишь подруливает настройками. В этом году для автопилота, конечно, сложновато, так как засуха была страшная. Что светло вообще есть. Вообще его не будет, потому что дождей не было. Много. Вот, с кем общаемся, убирают сейчас по 150-200 центнеров. Главное в этом году задача, главное не выйти. Качалки. Я еще говорил, здесь, когда начали ставить вот эти качалки, чтобы местное население не бушевало, сказали, что здесь будет город солнечный, будет проходить железная дорога. Но от этих слов остались только качалки. Организатор у нас пошел. Комбайн сам едет. Плюс автопилота, то что он может выйти посмотреть такой деталь на ровном поле. До чего техника дошла? Такая вот зеленка есть чуть-чуть, но поэтому зеленка не страшна.
двигатель здесь от Volvo стоит. Скажем так, неубиваемый. Пар до сих пор идет. Прохладненько у нас. Сейчас залезем ко второму кабину. Тут у нас дядя Халид с дядя Сильфаком. Не будем их отвлекать от процесса. Вроде как что-то выгрузили. Нравится мне этот звук. Вот эти двигатели, их ставят на яхты. Как я слышу. Там 400 лошадок вроде как. И брат у нас туда поехал выгружать. Вот брат у нас новый бурок сделал. Туда положил. С каждым годом клейнов все меньше и меньше, но по выработке, по простоте обслуживания они нас устраивают. Скажем так, ничего сложного такого у них нету. Повторюсь, вот этот мы приобрели в этом году, в марте месяце. Привезли с Ульяновской области. Неделю искали мы его с Ильгизом, братом. Пол России объездили. В итоге нашли в Ульяновск. Доехали до Тамбова. Там нам понравилось. Полезем чуть-чуть в грязь. Процесс копки. А ты, получается, мотор первого телефона отрезаешь, дальше смотришь почти, выкапываешь, сверху уходит отсюда, транспортируешь сюда по круговой барабашке, как мы их называем, крутится, цепляет, разбиваешь, дополнительно собираешь по транспортеру. Показатели комбайна. Снимает? Да, нормально. 32 литра на гектар. Выкопано 142 гектара. Общий, да? Да, общий. И шло солярки 460 литров. 4 тонны? Да, 4 тонны. 4,5 тонны. 4,5 тонны. Показатель.
Когда опускаешь, автоматически же включается, газ сбавляется. Вот, видишь? Когда поднимается. Да, включается. Оно открывает. Смотри сюда. Наполняется. Неправильно. Подъехал еще один КамАЗ. Да, немножко накинули. А сиденье опускать не надо, там гибнет, интересно. Чуть-чуть сиденье. А, все, нормально. Чуть сыровато, поэтому получается с чуть зеленкой. К обеду уже хорошо. Такие комментарии идут. Нормально. Всем привет. А вы что я снимаю? Не привык, что меня снимают. Мотоцикла под погрузку уже складывается. Выгрузку не получилось, да, отснять? Или как-нибудь попадем? Выгрузку показать? Просто потом один. Давай тогда тоже отснять, наверное.
Удачной работы пожелаем и поехали. Нам надо дальше ехать работать. Ребята остаются здесь, а мы уезжаем на другое поле. Работать с глубокорыхлителем. Мы их провожаем. Здесь все ребята остаются работать. А чё? Вот мы с вами погуляли на сахарной свекле, посмотрели процесс копки. Обязательно мы еще вернемся туда, будет, скорее всего, еще 2 серии, а может и 3, если в грязь попадем. То есть в планах это заснять работу погрузчика СПС 4.2, которая агрегатируется с трактором Беларусь 80, МТЗ-80. Также посмотрим, как работают трактора на выгрузке, какие переделки мы сделали на МТЗ-шках, на прицепах, где исключили ручной труд. Поэтому подписывайтесь, новое видео будет впереди и, скажем так, закончить сегодняшнюю серию хотелось бы быть фразой пророка Мухаммада, саллаллаху алейкум ассалам. Будьте подобны пчеле, питайтесь благим и отдавайте благое. Всем добра, любви, ласки. Берегите себя и своих близких. Всего хорошего.